Вскоре мы оказались дома, в тепле и уютной обстановке. Я назвал своего пса Джек Андреевич. В тепле пес немного пришел в себя. Он покрутил головой, пошевелил конечностями и в скором времени уснул. Пока пес отдыхал, я решил приготовить ему еду. Вообще стоило бы сварить кашу, но в холодильнике была вкусная вермишель с тушенкой. Я подумал, что Джек не сможет от нее отказаться. Однако аппетита у собаки не было. Я увидел на его лапке сильный порез. Видимо, животное долго мучилось. Видимо, пес уже решил, что вскоре умрет. Он смотрел на меня несчастным взглядом, словно хотел сказать: «Человек, оставь меня, я хочу спокойно умереть. Зачем ты меня тащишь? Прекрати, оставь эту затею». Я посмотрел на него и сказал: «Нет, дорогой мой, никуда я тебя не отпущу. Ты знаешь, что уныние — смертный грех, а суицид и подавно. Решил умереть прямо у меня на глазах. Совсем у тебя совести не осталось». Когда я нес на руках этого огромного пса, то почувствовал себя героем. Непередаваемое ощущение. Я почувствовал, что могу совершать хорошие дела во благо другим. Это очень приятно осознавать. Прохожие, которые шли мимо нас, внимательно смотрели и спрашивали, зачем я тащу на руках этого пса. В ответ я говорил, что жить стало скучно и захотелось обзавестись верным товарищем. Собака не разделяла моего позитивного настроя. Я положил свою руку под голову пса вместо подушки. Поразмыслив немного, я подумал, что необходимо отнести пса в теплое место. Именно так я и поступил. На этом фото изображен привал. На нем я отдыхал, пока нес собаку. Пес оказался весьма тяжелым. У него были проблемы с лапой, она распухла. Собака не могла передвигаться самостоятельно. Также на фото можно увидеть, что пес похож на овчарку. Вероятно, это дворняга со смесью овчарки. Я понял, что не могу оставить это живое существо в таком состоянии. Пес был обречен на верную смерть. Я подумал, что если не помогу собаке сейчас, а просто уйду, то, возвращаясь вскоре домой, увижу ее труп. Как мне потом жить с этим? Как простить себя за то, что мог помочь живому существу, но не сделал этого? Я подошел к псу. Пару минут я сидел в раздумьях и не знал, какие действия предпринять дальше. Один малыш шел за ручку с мамой, он спросил у нее: «Мамочка, а что случилось с этой собачкой?» В ответ женщина сказала: «Ему плохо, но помочь мы ничем не в состоянии, пойдем быстрее отсюда». В тот день у меня были срочные дела, я очень спешил. Я тоже увидел пса, отвел взгляд и прошел мимо, но спустя мгновение остановился. Здравствуйте, мои уважаемые зрители. Я переходил сегодня дорогу и увидел, что неподалеку от тротуара лежит собака. Пес лежал на снегу. Было видно, что ему очень плохо, но животное отчаянно боролось за свою жизнь. Бедный песик весь трясся от лютого холода, голова его лежала в груди снега. Время для этого пса словно застыло. Мимо шли толпы людей. Когда их взгляд устремлялся на умирающую собаку, они делали грустное выражение лица и дальше шли по своим делам.